про себя искренне. Во всем стараюсь видеть позитив. Вранье читаю, как попытку к бегству. Все лишь себе, как искренний наив. А жадность принимаю я за детство. Алкоголизм за раны на душе. Предательство за робкую натуру. Потом курю на верхнем этаже и понимаю, я такая дура. Мне кажется, мир гармоничен. Дети, закройте уши. Мне видятся в нем все друзья друг друга. Потом все рушится, я плачу и опять. Все обнуляется и все идет по кругу. Из грязи поднимаю поросят, их принимая за птенцов орла. А те летать упорно не хотят, для них быть человеком кабала. Воспрянут и задрав пятак идут в разнос. По маргиналам я давно уж профи. Послушай, Бог, есть у меня один вопрос. Я поумнею или это мой по жизни профиль?